Добрый вечер, уважаемые жители города Южного. Продолжим цикл передач о коррупции в Коминтерновском мрае. Задержки с выходом следующих серий о коррупционных действиях начальника Коминтерновского мрая Маценко Олега Алексеевича были связаны с тем, что он подал в суд на меня и параллельно на компанию М. Новины, которая выпускала эти видеоролики в эфир. В Южнинский суд о защите чести достоинства деловой репутации. Вот. После того, как у нас в Южнинском суде прошло несколько заседаний, на первых двух заседаниях присутствовал адвокат Маценко Алексеевича. На последующих заседаниях, ввиду того, что... В процессе судебного рассмотрения должны были выплыть совсем нелицеприятные факты, которые подтверждают в самом деле коррупционную деятельность Маценко-Олега Алексеевича, то Маценко-Олег Алексеевич и его представитель, то есть адвокат, почему-то перестали являться в Южнинский городской суд. Поэтому после двух судебных заседаний, на которые... Маценко Олег Алексеевич, как ну, пытающийся защитить свою честь достоинство, деловую репутацию не прибыл, суд закрыл производство и рассмотрение данного дела. Ну, я вам скажу, за тот период времени, который прошел со времени выхода предыдущих передач коррупционный щоденник або щоденник коррупционера. Вот. Я с помощью адвоката Родионного Артема Владимировича получил необходимые документы в управлении ГАИ Одесской области, так как руководство ГАИ поменялось и пришло новое руководство ОБЛГАИ, которое также категорически настроено в хорошем смысле на борьбу с коррупцией в системе ГАИ и МРЭО. Так как в нашем обществе происходят изменения, которые направлены на борьбу с коррупцией в системе вообще правоохранительных органов, мы видим работу новой полиции, мы видим работу новой полиции и зарплату, которую им платят. После того, как мы пообщались с временно исполняющим обязанности начальника, управлении ГАИ Одесской области одежным Александром Владимировичем, он предоставил, согласно адвокатского запроса, всю необходимую документацию по поводу торгующих организаций, реализации справок счетов, которые ну, занимались на протяжении 2011-2013 годов в Коминтерновском району Одесской области. Мы получили копии документов, где указано, что представителем торгующей организации фаворит была жительница города южного и бывшая моя подчиненная малярчук и Леонидовна. хотя в уголовном деле она дала показания, что она не имеет понятия о чем происходит о чем вообще идет речь. Я думаю, что в процессе судебного рассмотрения, так как в Коминтерновском суде находится уголовное дело, возбужденное правоохранительными органами Коминтерновского района в отношении меня, опять же, по данным фактам, как бы задачу ложных показаний. Я думаю, и суд, и правоохранительные органы дадут должную оценку в рамках действующего законодательства действий Малярчук и Налинидовны. Также получили мы ответы с, опять же, благодаря адвокату Родионову Артему Владимировичу я никоим образом не пиарю его действия. Я просто хочу сказать, что за последние два с половиной года это единственный адвокат города Южного, который ну, захотел представлять или согласился представлять мои интересы ну, по данному делу что э, с Коминтерновского района, где два с половиной года тянулось, э, затягивалось расследование э, уголовного дела, где я имею статус потерпевшего, переданы уже в следственное управление. Вот. Ответ мы получили от зампрокурора Коминтерновского района Беха Владислава. Также мы получили ответ по поводу того, что э, Маценко Олег Алексеевич э, незаконно перерегистрировал транспортные средства, автомобиль Toyota, номерной знак ВН 4333 ВС, без владельца. Ну, на сегодняшний день Маценко Олег Алексеевич позиционирует себя и выступал на Коминтерновском телевидении как борец также с коррупцией. Вот, и пытался доказать, что все сказанное мною в Передачах, что на телеканале МНВ, что на одесской телекомпании Круг, это все неправда. Но почему-то его желание угасло после того, как в процессе проведения служебных расследований и расследований уголовного дела, а также в процессе рассмотрения дела в суде начали выплывать те факты, которые характеризуют Маценко Олега Алексеевича как в самом деле лица, лицо, которое для собственного обогащения организовала в подразделении государственного учреждения, то есть Коминтерновского МРАО, незаконную торговлю справками и счетами. Вот. Что я могу вам сказать, что согласно полученных документов в ОБОЛГАИ, Торгующие организации находятся вообще в Запорожье, в Сумах, в Кривом Рогу. Вот. Каким образом выписывались справки, счета в Коминтерновском э, МРЭО э, тоже неизвестно. Вот. Ну, э, жители Южного могут плохо обо мне говорить, либо хорошо говорить, либо вообще никак не говорить. Но э, я думаю, что Владельцы транспортных средств не могут безучастными остаться к тому, что происходит на сегодняшний день в системе ГАИ и в системе МРАО. На сегодняшний день ГАИ у Южного отобрали, и на сегодняшний день мы видим ряд дорожно-транспортных происшествий, которые происходят в Южном, когда гибнут дети, когда происходит превышение скорости и при этом сотрудники ГАИ отсутствуют, они не в состоянии просто находясь в Коминтерново это 50 километров от Южного э, ну, патрулировать здесь, потому что существуют э, ну, временные промежутки, существуют э, также финансовые трудности в системе ГАИ на сегодняшний день, так же как и в государстве. Вот. Также мне кажется, что вряд ли жители Южного довольны тем, что МРЭО из города Южного переместилась в Коминтерновский район. Вот. На сегодняшний день, чтобы с Южного добраться в Коминтерново, необходимо около, проехать около 100 километров в обе стороны. На сегодняшний день это около 200 гривен. Вот. При этом виду либо база не работает, либо техпаспорта отсутствует, либо госномера закончились. Вот. Ну, жители города Южного могут, просмотрев эту передачу, высказать свое мнение по поводу вообще целесообразности переноса МРЭО в Коминтерного, потому что на сегодняшний день в ПГТ Коминтерновском около 8 тысяч жителей. А в городе Южном больше 30 тысяч жителей. Также хочу обратить внимание жителей города, Южного, то, что все населенные пункты, которые находятся по Старокиевской дороге, если я не ошибаюсь, это Крыжановка, Фонтанка, Дофиновка, Черноморская, они территориально ближе расположены и географически им удобней все-таки приезжать было в город Южный, чем ехать в зимний период, в период бездорожья в ПГТ Комментарного, где, скажем так, условия приема граждан в МРЭУ оставляют желать лучшего, потому что отсутствует дорога. Вот. Я хочу пожелать жителям города Южного все-таки иметь хорошие дороги а не те дороги, которые на сегодняшний день у нас с южного по старо-Николаевской трассе ну, проехать практически невозможно. И быстрого качественного обслуживания сотрудниками МРЭО э, ну, в случае либо приобретения транспортного средства, либо реализации. И первое, и второе ⁇ это счастье. Первый раз мы радуемся, когда приобретаем автомобиль, второй раз мы радуемся, когда его продаем.